Я не работала с ни одним клиентом с этой методикой, но я знаю, что все дело в подсознании. Я прям вот знаю это, что измени программу в подсознании, программном обеспечении, и можно изменить абсолютно все, что вас смущает. Помните, в одном из видео я задавала вопрос, что меня смущает? Выберите одну сферу, или несколько, или 3-4, и задайте этот вопрос, что меня смущает. Вот в данный момент вас смущает храп. И, конечно же, мы в таких случаях идем в подсознание, изменяем программное обеспечение, и программное обеспечение, у него другого выхода нет, как только дать результат. Поэтому я знаю, что с этой методикой можно избавиться от храпа. Просто у меня не было еще клиентов, которые приходили с такой проблемой. Но думаю, что в нашем сообществе, кто работает с тренажерами, я думаю, что люди прорабатывали и эту тему. Поэтому я говорю, да, можно. Просто лично у меня не было людей с этой проблемой.